На конкурс «Дети читают стихи» Елизавета Мельникова, 10 лет, город Санкт-Петербург. Мой стих идет «Снег идет на Рождество» Ива Афонской. Снег идет на Рождество, падая, как милость Божья. Снег идет, и волшебство в этот день случиться может. Тишина и чистота ничего их не нарушит. Верь, недаром красота, раз она спасает душу. Свыше послана тебе чудодейственная сила. Это смысл в твоей судьбе и разгадка тайны мира. Снег идет, и чуть дыша, смотрим мы на мир крылатый. Пробуждается душа, омертвевшая когда-то. Снег идет, снимая боль у земли обледенелой. Ты подставь ему ладонь, приземлится ангел белый.